министр Украины должен предложить суспільству очень достойную кандидатуру шефа национальной полиции. буду работать для Украины. Я все, что в Здесь и сегодня мы начинаем первый этап аттестации национальной полиции Украины. Со всей Украины мы будем искать Честный офицеров. Скажите, пожалуйста, вообще светомы про хатию до Канаидзе? Нет. Нет, сейчас не знаю. Простите, я не в курсе вы знаете, кто очолюет новую полицию? Не, не знаю. Новую полицию нет. Очолюю? вот это, как же ее зовут? Канюидзе. Сейчас скажу. Женщина молодая. Но симпатично? З... Да, симпатично, не знаю, как ее зовут. А я звата хотя до Каноидзе. вы чувствуете на себе реформу? Ну да, изменилось много. Да, сталкивались, честно говоря, ребята оперативно работают. Вот особенно, знаете, на контрактовой площади, там где неформальная молодежь собирается, типа нас. Вот. Полиция очень-очень хорошо работает. Оперативно, да. Реагирует за три минуты. Сами видели. Ну как, совершенно это поменялось отношение вот к сравнению полиция, милиция, к людям, как она разбирается во всем вроде бы как начало нормальное, а как пойдет дальше, если не будут мешать, может все и получится. И как вы ставитесь до того, что такую институцию очолю женщина и еще и не украинка? Ну, ничего страшного нет. В других государствах министрами обороны являются женщины, и это нормальное явление. Главное, чтобы она была политика правильная и разумная, какие-то действия. Повинна украинка очолювать. А почему так Потому что это, я уважаю, принизило, что мы берем из-за кордону людей, а сами не можем у себя навести порядок. Это ради Бога, главное, чтобы человек хороший был. Это не принципиально.